Они подарили нам главный медляк нашей молодости. Когда суровые парни из группы Scorpions принесли на студию черновик песни «Ветер перемен», звукозаписывающая компания была в ужасе. Менеджеры прямо сказали рокерам: «Уберите этот нелепый свист из начала, вас засмеют. Это уничтожит ваш брутальный имидж». Но вокалист наотрез отказался вырезать этот фрагмент и оказался абсолютно прав. Этот простой мотив стал настоящим медом для ушей. Именно под эти аккорды целое поколение танцевало свои первые школьные медляки. Пленку на их кассетах затирали до прозрачности, бережно перематывая карандашом, чтобы не посадить батарейки в плеере. Никакого пафоса и агрессии, только честная мелодия, которая цепляла с первой секунды. Сегодня музыка сильно изменилась, но стоит только зазвучать тому самому гитарному перебору, как по коже моментально бегут мурашки. Они создали настоящую машину времени. Всего пара нот, и ты снова там, в своей беззаботной юности, где все было искренне и по-настоящему.